Он хорош, но не идеален, и его реально купить всего за $20 США. В конце видео расскажу как. Цветной экран хорошо, но яркость 400 нит очень мало для солнечной погоды. Впервые вижу в девайсе возможность самому записывать интенсивность вибраций вперемешку с управлением музыкой. Очень это неплохо, и для интереса я разыграю 3 таких браслета среди подписчиков. Условия, как всегда, в описании к видео. Tube240, всем привет, вы на канале Польза.нет, и сегодня, как всегда, кратко, быстро и емко я расскажу вам о долгожданном Mi Band 4. И для меня он долгожданный не от того, что я ожидал его как гаджет, а от того, что я специально заказывал его в 4 разных магазинах в Китае. И ни один из них за месяц до сих пор не смог мне его доставить, хотя самый дешевый из них уже лежит на почте. Но обо всем по порядку. 10 причин купить Mi Band 4, 10 недостатков и 10 тестов ждите в следующих видео. Первое. Упаковка. Ничего не поменялось совсем. Масс-маркет. Не хорошо, не плохо, но масс-маркет. Гаджет культовый. Хочется коробки наподобие мосфитовских ларчиков, хотя и так пойдет. Цветасто, красиво и главное привычно. В-третьем, отточили внешний вид коробки, который нравится покупателям, и в этом его продолжают использовать. Дарить можно без упаковки, достаточно он цветастый. Второе. Цена. Ведь дешево. Нереально дешево. А плюсом идет то, что разницы между китайской и английской версией для нас с вами как пользователей нет никакой. Только в цене дело, потому что NFC на оплату здесь не работает, а микрофон понимает только китайские команды. Да и сертификация нам не особо важна. И это чудо можно купить как на Pandao по лютым скидкам в районе $20 или на Алиэкспрессе немного дороже, в районе 1700 рублей вместе с доставкой, что сопоставимо сейчас с ценой на Mi Band 3. Кстати, еще раз, китайская версия браслета моментально получает русский язык, как только вы соединяете ее с телефоном, чтобы вы не думали, что вы будете потом пользоваться либо английским, либо вам придется его перепрошивать. Летим дальше. Кому лень мониторить скидки и распродажи, напишите мне в ВК, и я скину вам скрины моих покупок Mi Band 4 за 1400 рублей. Надеюсь, я вас смотивирую, чтобы купить его дешевле. И сам я покупал эти браслеты, начиная как раз от 1450 рублей на Pandao и заканчивая 3000 рублей в магазине в Москве с бесплатной доставкой. Третье. Цветной экран. И нет, он не фееричен, и яркости в 400 нит явно ему не хватает для того, чтобы адекватно показывать данные в солнечный день на улице. Но 1450 рублей вместе с доставкой за 0,95 дюймовый дисплей AMOLED с разрешением 120 на 240 пикселей, имеющим 24-битную яркость, да и для полного аншлага еще и защитное 2,5D стекло с олеофобным покрытием. Думаю, ясно, от чего это у меня в списке причин. Четвертое. Датчики движения на высоте. Трехосевой акселерометр и трехосевой гироскоп делают свои чудеса. В московском метро я этот браслет заставил считать шаги только в старом вагоне, и то при ускорении. Но больше 20 лишних шагов при всей часовой поездке он все равно не засчитал. Так что датчики у него отрабатывают на отлично по подсчету шагов. Вы ведь в курсе, что браслету сложнее всего не считать шаги, чем считать? Так вот, псевдошаги этот гаджет считать не будет. Только если руками не махать, но здесь бы мог помочь только датчик GPS. Да, и в поезде этот гаджет тоже шаги не считал. Но единственное, если вы собираетесь на тракторе ехать по невспаханному полю, то, наверное, все-таки так же, как и по вспаханному, Mi Band шаги считать будет точно. Кочки его слабость. Пятое. Watchface. Много знаете браслетов до 2000 рублей с таким количеством штатных качественных watchface'ов? Я уверен, что нет. Да и свои разрабатывать для такого экрана одно удовольствие. Нет предела совершенству, и границу творчества тоже. Кстати, купить браслет на Али вы можете по ссылке в описании к видео. И еще раз напоминаю, глобальная версия аппарата, как и версия с модулем NFC, вам ничего не даст. Покупайте Китай, платите меньше, получаете то же самое. Шестое. Вибрация. И да, сейчас вы можете программировать ваши будильники собственноручно, записывая под каждый будильник свою вибрацию. Думали, что такое вообще возможно? Лично моему удивлению просто не было предела. Седьмое. Аксессуары как аттракцион небывалой щедрости. Да, вы можете спокойно взять все свои любимые ремешки от Mi Band 3 и совершенно великолепно их использовать с Mi Band 4. Они подходят друг другу полностью. Только зарядки разные. Но согласитесь, купить ремешки к браслету за копейки на Али очень заманчивый бонус. Да вы в любом переходе сможете купить себе браслет за 100 рублей. Потому что под Mi Band 3 чего только не сделали. А теперь вы все это можете юзать с новым девайсом. Просто мечта. Восьмое. Функция отслеживания тренировок. Да, здесь не только идеально подходящая под все виды активности функция отслеживания тренировки, но и отслеживание плавания. И да, он считает грибки, и размер бассейна можно выставить прямо в браслете перед заплывом. Девятое. Пульсомер. И понятно, что у него не идеальная, но довольно потребная точность. Нет пульсомеров, которые будут располагаться на руке и адекватно считать пульс выше 160 ударов в минуту. К сожалению, ни Гармины, ни Стратосы
ни любые MSFit вам подсчитывать их правильно не будут, только нагрудный датчик. Ну а для повседневной жизни и для фитнеса этого более чем достаточно. Ну а главное теперь, что даже со стандартной программой Mi Fit вы спокойно можете выставить ежеминутное измерение. Ну а дополнительно во время нагрузок сам браслет будет автоматически считать ваш пульс перманентно. 10. Умный будильник. И дело не в том, что в официальной версии Mi Fit он появился. Нет, он, к сожалению, все еще не появился. Но с двумя датчиками, а конкретно акселерометром и гироскопом, он становится намного точнее, и если вы установите любое стороннее ПО, например, X-Smart Alarm, либо что-то подобное, Notified Fitness, ваш будильник по-настоящему станет умным. Притом он будет точно лучше, чем глючный Huawei-овский U Band 4. Резюмировать я бы хотел тем, что понятно, что у Mi Band 4 версия NFC не работает в России. Ясно, что для нашей страны бесполезен его встроенный микрофон, который понимает только китайский язык. Конечно, браслет не боится воды. Автономность около 20 дней без подзарядки, хотя при постоянном измерении пульса он живет около 7 дней. Он удобен, весит всего 20 грамм. Версия с NFC может подключать его к умной технике. На нем очень удобно читать оповещения, и Bluetooth 5.0 сделал его работу и синхронизацию с устройствами более стабильной. Но он не идеален, хотя лучшего по цене на рынке нет и точно не будет в ближайшие 3 года. Huawei точно не исправит глючность своих девайсов, а остальные производители давным-давно плетутся в хвосте эры фитнес-браслетов. И это чудо я советую всем, вне зависимости от ваших отношений со спортом. Оно будет вашим хорошим помощником. Чтобы выиграть браслет, нужно быть подписанным на канал и репостнуть это видео в любой социальной сети. Ссылку на репост поместить в комментарии под видео. Начиная с 21 июля еженедельно 3 недели подряд я буду разыгрывать по одному браслету на своих стримах. Ну, в общем, как всегда. Отзывы победителей вы можете увидеть в группе ВКонтакте. Если хотите подробный обзор функций с настройкой аппарата, а также сравнение и краш-тесты, пишите в комментариях. Я сделаю их значительно быстрее тогда. Очень буду рад для вас это устроить. На канале минимум 3 обзора в неделю и 1 стрим. Пишите свои вопросы сюда, у кого возникли, отвечу всем. Подписывайтесь, девайс сюда или нет, Пользанет даст ответ. Спасибо за просмотр, добра и удачи вам, дорогие друзья.